сегодня мы будем, короче говоря, выбирать вещи для моей подружкиной племянницы. Вот. Это, короче, детская отделка. У нас есть вот такая маленькая тачка, потому что мы не будем много закупаться. Тут, короче, игрушки, короче говоря. Кстати, у меня закончилось детское масло за 95 тенге, можете взять. Так, берем масло, сейчас у меня еще. Посмотрим, каким будет детский вид. Что здесь, смотрите. Короче говоря, классно, да? Кстати, давай возьмем это. Мне, кстати, вот аккуратно. Кстати, возьмем. Давай. И для меня, и для тебя. Давай. У тебя же мальчик. Ну да, какая разница. Возьмем? Давай для меня. Да. Хорошо. Все, ложится. Смотри. Классно. Может, возьмем? Ну, давай. Держи. Я возьму себе кубик-рубик. Хотя, да, я возьму все кубиков. Это старый. Может, мягкую игрушку возьмем? Мягкую игрушку. Давай. Сколько она почем? Вот эту? Да, не знаю, давай вот эту. Возьмем? Да нет. Давай лучше. Вау. Что это такое? Это типа... Да. Нет, Это классное. так, сколько мне будет влажной салфетки? Иди сюда. Оператор, иди сюда. Да, надо купить влажные салфетки еще. Я возьму, хорошо? Так, влажные салфетки. Что мы еще не купили? Надо еще шампунь. Да. Нет, ушастый нянь лучше, чем этот. Ушастый нянь. Сколько? Для души. Вот, я обычно мою с таким длинным душа. Давай, бери. Так, все. Надо еще мыло маленькое. Где мыло? Ну, вон там. На, бери. Давай. Надо еще взять жидкое мыло. Ушастая. Иди сюда. Чего мне кажется, скоро весь отдел снесем. У меня, короче говоря, племянница. Да, надо вот годика. это взять. Давайте Подожди, иди сюда. Я, короче, хотела что-нибудь подобрать. Я хочу вот эту подарить. Надо взять. Я вот эти две возьму. Иди сюда. Вот эту и еще надо вот эту. Типа фрукты. Ну, короче говоря, раньше были такие фрукты, они у меня липучки. Да, у меня. Смотри. Ты песочница посмотрите, это для... Да, для маленьких. Я вот так люблю. Я возьму красный. Потому что мальчики возьмут. О, Господи, переполняется. Капец. Ладно, все, хватит. Угу. короче
короче говоря, ребят, почему я думаю, что у нас тачка пустая, так как мы уже закупились, точнее заплатили, так как уже был перебор, а больших тачек, к сожалению, тут нету. И вот, пакет Закончились. Да, пакет у нас остался, так как пакеты не допускают в магазин. Пакет у нас остался в ящике, ну вы знаете. Так, пойдемте дальше. Давай чипсы купим. Чипсоны я обожаю. Давай с луком теперь. Не, с луком они не вкусные, я бы брала. Может, бекон по 139 тенге? Фан. Ну, давай. Ну, что вот эту возьмем? Давай. Одну же, да? Да. А ты мне сказал, все хочешь бесплатно возьми, деньги можешь не возвращать. Вот она качается, а я тут сижу. Поехали, друзья! Чё? Сегодня суббота. Поесть. Вон там сидели, вот. На этом месте, где крошки катаются. Вот семейный. Гипермаркет. Сидит, жрет. Эмилис. Так, ребята, на этом все. Если понравилось это видео, то обязательно ставьте пальчик вверх. Пишите комментарии, голосование, что это было лучше купить. И вот, короче говоря, ребята, ставьте большие лайки, подписывайтесь на мой канал и на мой инстаграм. Мой инстаграм Танирис. Ну что, Танирис Булатина. У меня, короче, 2 аккаунта, подписывайтесь на второй. Так, ребят, всем пока-пока. Спасибо за просмотр. Нет, давай какого смотреть пиран 94 тенге большой. И стаканчики возьмем. Не, давай лучше какой-нибудь маленький. На, как бы, это, вот, такой, вот такие, типа. Чтобы мы... Я вот эту возьму. Я возьму вот это. Ты? Ты же не купишь? Так, теперь куда пойдем? Теперь надо... Пойдем просто так, по хату, да. Кстати, ребята, это магазин семейный. Какой, короче, возьмешь? Я клубничный. Для шоколада. Обязательно бери стопочку, потому что надо купить стопочку. Да, Нельзя. Ну все, наверное, да? Да, пойдем на кассу теперь. По долгому пути. Кассы полны. Так быстро ходит. Нужно быстрее кассу искать.
Посмотрите. Пустой? Это мое, это мое, это мое, это мое. Это ее. Шучу, шучу, это мы вместе будем кушать. Тележки общие. Ну, вот это вот все. Чипсы имею в виду. Это общее. А вот это вот раздельное. Хорошо? Да, вот это твое, это мое и... А вот это общее. Отдельно. Так, добрый день. Здрасте. Подожди, подожди. Все вместе считаем, девочки. Да. А я уже заплачу. чем-то. 540 чем-то. Или ровно. Так, короче говоря, сейчас там, короче говоря, сейчас приехал короче говоря, мой дядя, и, короче, вот эти вот, короче, ну, мы же брали вот эти игрушки, он сейчас, короче, ко мне отвезет, потом мы сейчас это как все покушаем, пойдем до меня, заберешь свои вещи, заберу свои вещи, хорошо? Давай, потом я тебе отдам деньги дома, хорошо? Давай. Сейчас, короче, чуть на паузу, ребят, мы поставим. Пойдем на... Все, ребят, короче говоря, забрали наши пакеты. Вот, все, мы уже идем оттуда с машины, там просто с парковки. Но мы как бы домой ехать не захотели, так как дома кушать еще неинтересно. Лучше покушать на улице вместе с вами. Как вы будете смотреть, как мы будем жрать. Кстати, скоро мы пойдем в аквапарк. Вот. Это, короче говоря, качели. Вот наш городок. Вообще вот это вот семейный, вот вообще он так вот выглядит примерно. Вот и все. Да, сейчас немножко, короче говоря, подсадим. Ой, я, короче говоря, в таких кедах, в джинсах. Вот, а мой оператор бывший. Она, короче говоря, так, блин, я в куртке капец, ну вы меня как бы видели, как я надета, я капец как сильно замерзла, ребята. Там видите, жарко. Мы живем как бомжи. Катал бы нас. На видео. Это как бы влог. Мы, короче говоря, купили очень много мы как бы в маленьком отделе, вы сами видели. Сейчас, короче говоря, мой дядя это все забрал. Потом дома мы это все распакуем. Потом, короче, я вам пойдет до меня. Я ей отдам деньги за маленькие вещи, так как я запасные деньги не взяла. Сколько я там тебе должна? 8324, да? Прикиньте, короче, маленькие вещи. И сколько нам обошлось? 20 чем-то. Больше 20. Офигеть. Это все. Чек был длинный, блядь, А это все сколько? это 1000 чем-то. Ужас, капец, как все дорого. Дай мне попить мой 7-up. 7-up, как это вообще читается? 7-up? 7-up. Все, короче говоря, теперь мы направляемся на качели. Вон уже Аяла уселась. Так как у нас, короче, собрали. Так, Аяла, останови, я хочу сесть.
Остановите, сказала. Буди. Алло. На себе переверни. А так вот такое. Ай, задница болит. Дуй, оно балакет той. Идем туда. Дебил. Ай, Аллах, быстрей. Че, успела? Буди. Like a diamond, off like a die, and I'm like a diamond, off like a die. Более понятная песня, короче говоря, английская песня, которая поется более понятно. Like a diamond, off like a die, and I'm like a diamond. Она, короче говоря, поет, я пою более понятно. А на самом деле эта песня... я раскачала качели, я вообще боюсь. Я боюсь, что я как бы сейчас камера упадет и все будет капец. Я же сказала, сейчас камера упадет и все будет капец. Это хотя это камера. Подайте. Я не могу куда камеру положить. Давай, поставь.